Сынок, короче, я хочу стать популярным в ТикТоке. Я уверен, что у меня есть потенциал. Ну давай попробуем. А что ты снять хочешь, а? Ну вот такие можно снять, да вы его. Ну короче, тут да, чувиха читаю книжки. Я тоже думаю попробовать. Легко читать я умею. Книжка есть. Всем привет, народ. И сегодня мы будем читать, короче... Толстой все так. Ярились под Киевом волны Днепра, за тучами тучи летели. Гроза бушевала всю ночь до утра, княгиня вскочилась. Мать? Мать, а? Ладно, книжки не мои, хорошо. Что еще можно? Точно, там, короче, в ТикТоке есть популярный челлендж. Ну, я, в общем-то, позову, когда треба прийти, хорошо? Ну, хорошо, жду тебя тогда. Бать! Что такое, сынок? Ось дивись, зможеш перейти оце? Попробуй. Ну. І, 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 шо? Синок, собери в парашку і поклади на місце, то херню страдаєш. Батя! Шо такое? А оце зможеш перейти? Ого, нихера. Ну. А ти тут стільки парашки взяв, а? Нихрена себе. Все деньги мы подратив, да? Не. За начку мою нашев, скотина. Сынок, перестань хернй страдать, пожалуйста. Ну что за залупа, ну такое, ну ой. Ать. Сынок, ты ебай, дяшо. Что это за хуй? А попробуй теперь це перелізти, а? Выйде? Ну, всю. Попробую сейчас. Давай, давай, бать. Эх, сука. Через табуретку попробую сейчас. Вот, есть. А ну, а ну. А, сука, яд его. Сейчас. Давай, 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 давай. Оп, давай. Ай, блядь. Батя, а, ты нормально? А. Ой, Копчик ми. Ой. Сука, на думаешь, хуйни же всякой своей. Ой. Да, да я же хотел это. Батя.

О, старая радость. Ну, танец красивый, да. Сынок, а кто песню это спевал? Ну, это группа Калуш. А, я так думаю, что голос знакомый. А ну, зараз я их наберу. Да, привет. Да, я, я, ага. Ага, ага, да, договорились. Да, давай, все, целую в губы. Ой, да я тех оборванцев, короче, с детства знаю. Я их, короче, учил кепки носить. Короче, сынок, помощь твоя надо. Я, в общем, с ними поспорю, что если на их канал подпишется 10 тысяч человек, то я крашу волосы. Народ, давайте, короче, подпишемся, и я покрашу волосы. Давайте, там ссылка в описании есть. Я краску мне купить лучше. Ой, короче, сынок, нашел я один тикток, и мы можем снять. Як я на тебе отыграюсь, ой боже, давай, короче снимаем. ой, боже, ну нахера. А, что ты хотел? Ай. Думал, это этот попал? по мне хера. Что можно снять? Ой, сынок, шляпу ты конечно и пусть придумаешь, ладно. Так, что еще? Ну, может, типа спевать под популярную музыку, видео там еще сделать. Ага, а, да. популярная музыка, да? Ну хорошо, давай попробуем. Сынок, я тут так подумал. Что-то не особо я хочу видео в ТикТок больше снимать. Но если мы соберем бата лайков, ну, например, 20 тысяч, да, вот тогда я буду снимать еще одно видео, я сниму про ТикТок, давай. Хорошо, 20 тысяч лайков, и я сниму еще одно видео про ТикТок. Ну, в ТикТоке еще есть такая штука, типа, ты продолжаешь видео, кто-то первую часть снял, а ты другую. Я не знаю, ну давай попробуем, что мне терять, уже терять ничего, как бы. Що <рик> там ще в ТикТоке нравиться людям? Ну, просто якісь дурацькі відео. Ну, давай. <рик> Ой, синок, ти мене в могилу сведеш. Чесне слово. Бать, попробуй челленджи. Давай пробовать. Сейчас головно не, не уебается головой. <рик> Сука! радикуліт не поймать, случайно. Сука, жопа моя жирная, а ты ев. Ах ты, блядь, тварь мала. О, э, классный челлендж. Выполнять его, конечно же, не буду. Вызываю э, дядю Валеру, хай у меня спину вправить. А, сука. Все, сынок, короче, придумал я приколяху. Теперь ты будешь сниматься. Давай сейчас, короче. Зараз я беру камеру, снимаю и все, мы в топах. <мес> Чем маски можно использовать? Медицинские? Не, в ТикТоке там есть. А, понял. Ну, mm, да. Давай попробуем. Ну, такое что-то, да. Бать, придумал кое-что очень классное. Ты уверен? Да, на сто процентов. Вот прям сто процентов? Да тысяча процентов. Ну, дивись, мне, сынок, дивись. Сынок, ты уверен, что это популярно, как бы, в ТикТоке? Бо мне что кажется, что это залупа какая-то, не? Потанцевать? Сынок, если цена набирает много лайков, я ж тебя уничтожу, ты понимаешь? Все, не дай бог дядя Валера побачить, видишь, меня не поймай ни хрена. Короче, народ, вот сюда ссылка, давайте, переходьте, подпишемся. И все, я вот такие красиво волосы, ага. Кстати, напиши в комменты, ну, какие цвет мне покрасить, бо я что-то думал, думал, не придумал. Давай, давай, переходь обязательно, потому что, как бы, ребята хорошие, ребята молодцы, стараются, вот и как бы, треба, ага.